Всем привет, меня зовут Дарина. Сегодня я хочу вам показать и рассказать о своих, о своем личном дневнике. И мы сегодня будем не только смотреть мой личный дневник, а делать разворотик. И давайте сразу посмотрим. Для начала у меня лежат вот такие вот листики. Вот такие вот. Вот такой вот. Я просто вам сейчас покажу, не буду ничего говорить. Монстер Хай вот такой вот. Так, потом с вот такой вот. Эти я все пока не сверла. Это мне подружка подарила. И вот такой вот смелец. Сегодня их трогать не будем, конечно. Кстати, мы будем де делать разворотик, как я уже вам сказала. Вот такая вот страничка. Я вам просто сейчас их буду показывать. Любовь это. Настроение. Монстр Хай. Любимый мульт. В этой странно, просто я не написала. Сладости это мой любимый разворот пока есть. Написано я люблю чупик, конфеты, кексы, мороженое. Там просто не все лес. Микки Маус. И мой последний разворот. Это спорт. И сегодня мы с вами будем делать разворот деньги. Да, и что ж нам понадобится? Фломастеры. Я беру на 18. Карандаши. У меня пенал с карандашами. ручки и по моему все я думаю нам ничего больше не понадобится Итак, так поехали для начала мы разрисовываем э, фон здесь зеленый только я разрисовывала восковыми карандашами мелками то есть а это я буду разрисовывать карандашом тоже зеленым потому что Потому что это деньги. Я беру вот такой вот салатовый. Будем делать все оттенки. Ну вот, как-то так у меня вот получилось. Здесь я рисовала вот таким вот. И вот таким вот. Фокус. Да у меня вот так вот получилось. Кстати, у меня задние чеки еще вот, если посмотреть. У меня там 13 чеков. Итак, продолжаем дальше. Теперь берем фломастеры. Берем я беру вот такой вот мастер зеленый. Кстати, на них нельзя сильно давить. И рисую такие вот, как можно сказать, волнышки. Ну, как-то так у меня получилось. Вот. Теперь беру оранжевый фломастер. Я взяла не с этой серии. Просто я не хотела уже доставать. Потом там тяжело, кстати, засовывать. Из серии Color World какой-то. Теперь беру и ставлю точечки. Здесь и здесь. Здесь и здесь сделать узор какой-то другой. у меня под конец уже чуть-чуть не получилось. вот поначалу у меня хорошо получилось, под конец здесь и здесь уже плохо начало получаться. а теперь берем. вот у меня я здесь просто вырезала, думала это взять листочек, но у меня он вырвался плохо. а теперь я возьму просто и вырежу отсюда. Вот так вот, вот так вот как-то сделаю. А, хотя так не получится у нас, да? Ну тогда возьмем просто и возьмем, к примеру, где наши левые ручки возьмем. Фе... Ну давайте возьмем красную ручку. Я на 4 цвета. И теперь э, возьмем и напишем деньги. Вот, я написала деньги. И теперь возьму какой-то красивый фломастер. И, к примеру, малиновый. Вот такой вот. И обведу. Потому что я почти всегда обвожу. Вот так вот, как-то мне получается. Теперь я беру вот такой вот зеленый и вот такой вот зеленый и зеленую такую вот ручку. Беру, рисую. По бокам. Так, кстати, нам надо взять линейку. Что получилось? У меня вот такая вот. Что получились ровные денежки, можно сказать. Так получается, так вот дальше чуть-чуть, вот так вот здесь, вот это так купирую, наверное, не получится, хотя. И здесь внутри я беру вот такую вот ручку, она блестящая. стороны, кстати, у тебя колпачок. Вот так. И с второй стороны беру вот этот вот. И беру то же самое делаю. Хотя не судите строго, это мое первое видео про личный дневник. Да, беру опять эту ручку и пишу доллар. Вот так вот как-то. И теперь везде рисую, даже без линейки уже. Вот такие вот квадратики. дальше, чтобы вот так вот я нарисовала теперь беру как я уже говорила вот такую вот зеленую ручку и опять рисую доллары. Я уже замыслила, что я хочу сделать дальше. рисуются доллары вот так вот сразу пишите типа двоечку потом ставите две рисочки то есть вот так вот так и вот так мы все знают как пишутся доллары вот все я нарисовала а теперь хочу взять даже я когда некоторым не сказала, что, я не говорила, что это все, что нам понадобится. Я еще не знала даже. Так, теперь рисуем вот такой вот типа круг. Ну, как сказать вам? Сейчас я вспомню, как он рисуется. Я рисую легко, легко чтобы потом я могла стирать. Ну, как-то так у меня. Вам не сильно видно. Сейчас я нарисую вам и покажу, что я хотела. Ну вот, как-то так у меня получилось. Это гора типа монеток. Теперь берем желтый тоже я не сто серии беру вот такой вот да не сто серии беру просто теперь беру и зарисовываю и сейчас увидим что получится ну вот как-то так получилось я конечно подумала вводить черной ручкой гелевой да. И у меня получилось так. Ну, я, конечно, ошиблась, наверное. Но все равно нормально. Э, теперь я хочу взять опять малиновый. Э, опять взять, наверное... Возьмем голубую. Голубой фломастер. И запишем кое-что. Ой, извините, ну, вот как-то так у меня получилось, как мы жили без денег. Я здесь нарисовал доллар и цент Теперь возьму вот такую и приклею наклеечку, да, и теперь напишу денежное дерево. Ну, наверное, возьму черную ручку. Шу, день, ж, но, я. видео. И теперь саму наклеечку введем. Кстати, да, она объемная. Если вы видите. Вот так вот как-то у меня получилось. Итак, всем до встречи. Подписывайтесь на канал. И всем пока!